Заречный – город талантливых детей. В школе 222 с углубленным изучением предметов художественно-эстетического профиля таких ребят очень много. Уже с 1 класса детей учат основам рисования, знакомят с художественными материалами. С каждым годом они совершенствуют свои навыки. С 6 класса в программу входит рисунок, живопись, дизайн, станковая композиция. В 8 классе ребята выполняют дипломную работу. Ученики уже полностью готовы к поступлению в художественное училище. Художественное творчество позволяет каждому человеку выразить мир его чувств и эмоций на полотне.